Rahimjon aka, вот первый лед. Assalomu alaykum, брат. Первый лед, вот он. Mana shu yerda. Bugun birinchi marta uchirdim uni. Tomosha. Еле как.
Вот у него тут. Слышишь, давай я тебе дам молоденьких, а? Не надо. Ну будешь гонять. Не Я надо. их еще ни разу не выпускал. Белоносый, Не блядь. надо. Как хочешь. Не проси ты там, блядь. Кого? Вон, Чёрных? черный, глянь, Ну, потом, рубила. потом, не надо. Хватит. И так уже перенасыщение. Да это еще не перенасыщение. Вот это высоколетные Вон, видишь, космонавты. белое, видишь? Тимошевские. Видишь, вот белая вот эта Ну, вот. Серега голубятник, он не голубевод. Чистый голубятник. Вообще только покупает, продавать вообще не продает. Бесплатно Мои отдает. маленькие, мои вы хорошие. Позакрывал. Бо, говорит, кобец тоже по одному, по два. Каждый день у него пропадает. Не надо, кормить их нахуй. Так, Сидят. У него их тут. это хорошая голова. Так он уже и копцов столько накормил. Теперь мы уже все. Тут и головастики, и маловастики. Всего хватает. И там же вот это твоих черных, это Да самое. я понял. Понял. Родители там, У блядь. него тут и купалки, и мупалки. Я им все сено, видал сено? Да, видал.